Взяв микрофон и сдерживая смех, я вскрикнул, уподобившись мерзавцу. А эту женщину любил я меньше всех и указал на брошенную пальцем. Она стояла посреди толпы. Толпа смеялась, потирая руки. Я видел, как меняются черты ее лица от поглотившей скуки. Я наблюдал спокойный, добрый взгляд. В ее глазах блуждало безразличие к безумцам, что кусают и шипят. Я уменьшился от этого величия. Она ушла под угасавший смех больной толпы, а я стоял и мялся. Ведь эту женщину любил я больше всех, но по сей день ей в этом не признался.